лежал и плакал, как ребенок, полузамерзший серенький котенок. Он уцелел единственным из тех, кто жил в поселке, падал крупный снег. Котенок плакал узкими глазами, глядел вокруг, не видя ничего. В тот миг снежинки на усах его казались нам замерзшими слезами, и не стерпело сердце у бойца то сердце, что узнало столько горя и столько бед, которым нет конца. И он склонился с ласкою во взоре над маленьким котенком, осторожно взял на руки, как драгоценный клад, согрел его и говорил тревожно своим друзьям, товарищам солдат: ну как же быть несчастному зверюшке? Ну не бросать же, братцы, одного, ведь как-никак живое существо. Погибнет у разрушенной избушки. И улыбнулся строгий старшина: возьмем с собой, хоть он без аттестата, мела метель и ухла война. Котенок спал за пазухой солдата.